этом сборе, впервые в истории вообще сбора, зажечь живой костер. И я думаю, что мы правильно сделали, что придумали вот такое символическое завершение сегодняшнего дня. Потому что, когда мы придумывали программу сбора 28-го традиционного, мы однозначно философское дело посвятили Великой Отечественной войне. И мы не ошиблись. Вот сегодняшние выступления отрядов были настолько глубоки, настолько проникновенны, и, мне кажется, настолько вовремя были сказаны, что это доказало, что память нуждается в том, чтобы о ней говорили. А о войне говорить надо потому, чтобы она по-прежнему была для нас, для всех уроком мира. Уроком, предостережением от того, что самое страшное, что может случиться на этой земле, это война. Символическая идея. Вот завершением костра и дать возможность каждому из вас, как мы просили, вспомнить всех родственников, всех ваших близких, которые во время Великой Отечественной войны погибли по разным причинам. И мы наш костер памяти начнем вот с такой небольшой, я не прошу вас всех вас вспомнить, а не с небольшой переклички. Если позволите, я начну ее, чтобы понятно было, что мы хотим, чтобы вы сегодня вспомнили. Я зажигаю этот костер в честь моего погибшего прадеда, о котором даже не пришло похорон. Я зажигаю этот костер в честь моего погибшего деда по бабушкиной линии, который прошел всю войну, но погиб вот здесь, совсем недалеко от поселка Суров. Был создан лагерь для тех солдат, которые попали в окружение фашистов. Честь погибшего под Сталинградом, Сталинградской битве, дяди, родного брата отца Давида Писаховича. Их было два брата-близнеца. Оба пошли до войны в военное училище в Севастополе. Но потом судьба их разбросала, и один вернулся с войны, Филипп, в звании дважды капитана, а второй погиб под Сталинградом. Я зажигаю костер в честь своих безвестных родственников, которых я никогда не видел, не знаю и даже не представляю, как они выглядели, которые пали безвинно от рук бандеровских убийц. Помните, знаете, что зажигать? Я зажигаю этот костер в честь нашего прадедушки Ржавина Василия, который не вернулся. Да, мы зажигаем этот костер в честь Ржавиной Зинаиды Васильевны, тети нашей мамы, труженица тыла, ветеран труда. Пожалуйста, кто чего? Да, конечно, вы как давайте посмотрим. Аня, давайте. Я зажигаю этот костер в честь моего прадедушки Ивана Лоскутова, который прошел всю войну, получил ранение в горло, ему вставили железную трубку, с которой он доходил оставшиеся свои годы и умер от старости. Мы зажигаем этот костер в честь наших прадедушки и прабабушки Уховых Ивана и Екатерины, и в честь нашего прадедушки. Я зажигаю этот костер в честь своих прабабушки и прадедушки по маминой линии Иванова Григория Михайловича и Ивановой Марфы Прохоровны. Мой дедушка, мой прадедушка, он воевал на Первом Украинском фронту в составе 111-й дивизии из 168-го стрелкового полка. Он дошел до Берлина, был призван в 1943 году, дошел до Берлина, выжил. В 1946 году остался служить там, затем был уволен в запас и вернулся к нам сюда. Я костер своего прадедушку, которого звали Лукьянец Федор. Он прошел всю войну и совсем недавно, в преклонном возрасте. В войне, но, к сожалению, не вернулся с нее. А по маминой линии
Он прошел всю войну и участвовал также в войне с Японией. Он говорил о том, что война с Японией казалась им менее трагичной и менее сложной, но говорить о войне он никогда не любил, поэтому мы можем отдать лишь только честь и память и стараться не вспоминать, так как им было вспоминать об этом человеке. Я зажигаю этот костер в честь своего прадедушки Мясникова Сергея, который считается пропавшим без вести, и в честь своей прабабушки Николаевой Анны, которая была медсестрой, вернулась с войны. В честь своей прабабушки Федотовой Надежды Филипповны, заслуженной труженицы тыла, которая всю свою жизнь посвятила детям, была педагогом и в военные годы помогала им, и после войны всю жизнь отдавала себя им, помогала детям в домах сирот, помогала детям в школах, восстановленных после войны. Зажигаю этот костер в честь своих прабабушек и прадедушек. Матвилова Ивана и Галины. Матвилова Галина трудно жениться. Тыла. Также зажигаю этот костер в честь своего прадедушки Креницына Тимофея, который также прошел всю войну, скончался от старости и вернулся с войны признак. Я зажигаю этот костер в честь своей прабабушки по папиной линии, но, к великому сожалению, когда она была жива, я не знала об этом. Я зажигаю этот костер в честь своего дедушки Ивана Николая, который прошел всю войну, встретил победу в Калининграде и умер. Бушуют травы, облака плывут, как павы, одно. Вон то, что справа, это я, это я, это я. И мне не надо славы, ничего уже не надо мне и тем, плывущим рядом нам бы жить, и вся награда нам бы жить, нам бы жить, нам бы жить, а мы плывем по небу, а дымок над тучей крыши все бледней, бледней выше, мама, мама. Ты услышишь голос мой, голос мой, голос мой, все дальше он и тише. Эта боль не убывает, где же ты, вода живая? Ах, зачем, зачем война бывает? Ах, зачем, ах, зачем? Зачем нас убивают? Мимо слез, улыбок мимо, облака плывут над миром войска их. Не предела облака, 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 и нету им предела.